Ребята, вот кто не знает, короче, задняя часть. Еду у меня по ямам, короче, стук сзади какой-то непонятный, глухой. Вот смотрите, тяга реактивная. Вот я сейчас открутил с двух сторон. И тут вот она эта хуйня, которую я искал полгода, блядь. Салимблок, короче, вылез, тягу реактивную где-то на пне согнул, и она сошла. И вот она болтается. Вот этот вот стук, вот металл набитый. Вот он, сейчас. Блядь. Ну, короче, видно, вот, короче, вот этот стук, вот он, вот обуха, короче, вот этой линькой ебошит. Так что имейте в виду, может, кому-то поможет тоже, кто ищет долго.